Во страхом Божиим и верою приступите. Благослови гряды во имя Господне, о Господи, явися нам. Причастники, молимся, верую Господи, исповедую, яко ты еси воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешный, спаси от них же первый есть мат. Ищи веру, как сие самое пречистое тело Твое, самая честная кровь Твоя, молюся обо Тебе. Помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно же, словом я же, делом же, ведение и неведение. Исподобие осужденно причаститься пречистых Твоих таинств, остальных грехов моих и жизнь вечную. Аминь. Вечери Твои тайные дни, Сыне Божий, причастниками оприми. Небо врагом Твоим тайну повим, не лобзание Тебе дам я, ко Иуда, но-ка разбойник исповедую Тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем. Да не всю ты в осуждении будет мне причащение причистых твоих тайн, новое исцеление души и тела. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Боже, люби Твоя и благослови достояние Твое. Господи, освящай на Тебя уповающие, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполнение церкви Твоя, сохрани свети любящие, благолепие дому Твоего. Ты тех воспослай божественной силой, не остави нас, уповающих на Тебя. Мир мирови Твоему даруй, церковь Твоим, священникам, всем людям Твоим. Яко всякое дание благо и всяк дар совершен свыше, исходя из Тебе, со света Тебе славы и благодарения. И поклонение воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне пресно и во веки веков. Аминь. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Будь имя Господне благословенно отныне и до века. Благослови, Господи, на всякое время, вымухвалай Бога в стих моих. О, Господи, похвалится душа моя, да услышат родцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, и вознеси меня Его в руке. Взыска Господа и услышаня, и от всех скорби моих избавимя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Синищего злой Господь услышай, и от всех скорби Его спаси. Ополчится ангел Господь, имя крест боящийся Его, и избавит их. Пустите, видите, яко благ Господь, блажен муж и же уповает нань. Бойтесь Господа все святи Его, яко не стешения боящимся Его, благотям нищавшие взалкаша, взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. То есть человек, хотя живот, любит, не видите благи. Удержи язык свой от зла, и усне твои же не глаголите в стих. Уклонись от зла и сотвори благо.
сыщи мира и поженик. Очи Господни направленные, и уши его молитву их, лица же Господни натворящие злая, еже потребителя земли памяти, вас ваше правение Господь услышай, и от всех скотих избави их, близ Господь сокрушенным сердцем, и смиренные духом спаси. Многие скорби праведны, и от всех их избави, Господь, храни Господь вся кости, ни едино от них сокрушится, зверь грешников люто, и ненавидящие праведного прегрешал, избавит Господь души раб своих. И не прегрешат все уповающие на Него. Благословение Господне на вас, того благодатью и человека любим всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еже на жребяти осли сесть изволив и нашего ради спасения Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, святых славных и всехвальных апостолов, преподобных богоносных отец наших и живосвятых отца нашего Иоанна, архиепископа Константинограда Златоустого, святых праведных Бога Отец Акиман и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человека любит. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.